Как отдельно стоящий холодильник встроить в пеналы, чтобы смотрелось гармонично. У нас холодильник на 910 мм немецкий Хайер, и он полностью встроен в пеналы. По глубине своей он не закрывается. Что самое главное здесь учесть, это само собой зазоры. Здесь есть зазоры по бокам, по горизонтальной части сверху, примерно по 1,5 см по периметру. Это делается для вентиляции. То есть сам холодильник не доходит до стены, сзади остается пространство пустое, которое уходит и по верхним шкафам. Шкафы сделаны не до потолка, поэтому идет как раз хорошая вентиляция воздуха.